Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу вам предложить бизнес у камина. Очень много технологий, очень много сфер деятельности, но и очень много вопросов, как, какими механизмами, какими инструментами ориентироваться, как зарабатывать, как использовать тот или иной механизм для достижения тех или иных целей, а именно получение прибыли для собственного развития, для содержания себя, своей семьи. Деньги решают многое. Сегодня я хочу с вами поделиться и предоставить к вашему рассмотрению инструмент, именно инструмент получения дохода. Сейчас мир технологий, естественно, что все, даже в общественном транспорте, к примеру, 90% людей, молодых людей, которые пользуются любыми гаджетами, слушают музыку, сидят в интернете. Интернет заполонил большую часть нашего времени. Сейчас все менеджеры так или иначе связаны с интернетом. Продвигают свои виды услуг, товары только через интернет. Поэтому я предлагаю вам рассмотреть вариант, так сказать, бизнес у камина. Это именно инструмент, который вы освоите в течение 5-7 минут. Механизмы, помощники, электронные помощники, которые за вас будут работать, будут разъяснять вашим потенциальным клиентам, что и как необходимо сделать. На данный момент нами созданы от А до Я все механизмы интернет-сайта, поэтому вы, каждый из вас, может получить свой интернет-магазин без вложений финансовых, без вложений и материальных, и временных. То есть некоторые знания для того, чтобы создать те или иные сайты, необходимы действительно профессионалы. Наши люди разработали, создали данный сайт, который поможет сделать так, чтобы вы с легкостью могли получить доход. На данный момент доход может быть связан у вас с своим основным видом деятельности, то есть чередовать, совмещать это не мешает. Другое дело, что время сайтов, знакомств и социальных сетей просто болтать и спрашивать о погоде уходит в прошлое. Люди сейчас становятся более креативными, разрабатывают и свои мини-блоги, и высказывают свои мнения. У кого это получается, кто может это сделать, большой плюс. Но есть много людей, тех, которые хотели бы что-то предпринять, работать в интернете, не отходя от дома, не отходя от камина, но тем не менее не знают, как поступить. Поэтому, пользуясь нашим инструментом, вы получите максимальную выгоду с минимальными затратами сил, времени, а тем более, повторюсь, финансовые вложения минимальные. Поэтому ваша задача, единственное, что остается, со своими друзьями, со своими коллегами по социальным сетям, с которыми вы переписываетесь, кто просто заглядывает на ваши страницы, ставит лайки и прочее, прочее, вы можете предложить перейти по нашей ссылке. Но для этого, естественно, вам необходимо изучить самим материал, ознакомиться, потому что человек, который предлагает те или иные инструменты, вид деятельности, не зная самой сути или не понимая сути, он может искажать информацию. Поэтому, разобравшись, это тоже у вас займет 5-7 минут времени. И тем более, что это можно все обозвать как пассивный доход. Ваша задача перейти по нашей ссылке,
прочитать внимательно. Решение, как правило, получается правильным тогда, когда человек не сгоряча. У нас задача научиться читать инструкции. Мы никогда, менталитет наших людей так связан, мы никогда не читаем инструкции. Открываем ее только тогда, когда что-то сломалось, либо мы не знаем, как включить. Телевизор, телефон, как ним пользоваться, не знаем. Что-то натворили, нажали кнопок, бог знает каких, и после этого только садимся изучать инструкцию. Поэтому я все-таки предлагаю потратить несколько времени, 2-3 минуты, прочитать, ознакомиться с нашей информацией. После этого, естественно, когда вы уже будете знать вкратце всю суть, вы сможете достоверно, правильно предоставить ее другим клиентам. Все, что надо и необходимо вам сделать, перейти по ссылке, все остальное будет готово. Спасибо.